стук, вот шум обгонной муфты генератора. Заклинило. Сейчас скинул ремень генератора, в общем, услышал стук, бряк. Похоже, мне такое было, когда помпа сломалась. Вот, сейчас думал, что помпа, разобрал, ослабил ремень генератора, вот, и увидел люфт на обгонной муфте. Я даже не знала, что это обгонная муфта, думал, что это обычный шкив. Ну вот, как говорится, почитал в интернете. Ослабил, посмотрел, там все развалилось, и она заклинившая. Вот, сейчас покажу внутри ее состояние какое. Я там, правда, ВДшкой набрызгал. Вот, купил новую, оригинальная вроде как коробочка. Вроде как за 3000, самое что смешное, интересное, вернее. Так она около 5000 стоила, я за 3 купил, не знаю, может подделка. Ну, проверим. Сравнил с дешевым Линксом. Не с Линксом, а с Сатом дешевым. Ну, здесь качество гораздо выше, значит, уже хорошо. Ну, видно визуально. Вот, сейчас покажу, что внутри стало с моей муфтой. Ржавчина ушла, но вон она треснула по кругу, вокруг удерживающего вот этого шестигранника. Сейчас буду менять. Все, поставили новую муфту обгонную. Та была заклинившая, как я и говорил, вся заржавевшая, еще и треснутая. Все, шум пропал, двигатель работает тихо, ровненько. Биение ушло, кстати, со шкива, с обгонной муфты. Там она, за счет того, что треснула, было биение. Сейчас все вращается ровно. Можете увидеть. Шума нет никакого. Ну, это понятно уже и так. Хотел сказать один важный нюанс по поводу замены. Все меняют спецключами, там получается шестигранник наружничий, в нем отверстие, и там головка, получается, на 10 держит ротор и вращает. В общем, парни, все гораздо проще. Я подъехал на СТО, сам снял генератор, это буквально 15 минут 20 занимает, если есть ключи, и там несложно. Главное, когда снимаете коллектор, когда начинаете расшатывать и вытаскивать его, коллектор не ударить пластиковый. Я один раз так ударил, но ничего не сломал, слава богу. Вот, аккуратненько, когда уже он начинает сходить почти, там чуть-чуть поаккуратнее, просто шатайте его, либо что-то подложите под коллектор, тряпочку. Вот, ну, в общем, снимается несложно. Вот, получается просто гайковертом, откручивать гайковертом пневматическим на СТО. Я дал 200 рублей парням, они мне открутили и также закрутили гайковертом. Слегка, закручивали слегка, так как он самозатягиваемый. Я попросил, чтобы легонечко. Вот. Шестигранник обычный, либо они сделали проще, у них не было шестигранника, они потеряли. Они приварили обычный болт А17 к головке. К обычной головке, там любой приварили прям при мне. И это открутили. Я им дал 200 рублей за все эти процедуры. Они мне сказали спасибо, а я им сказал спасибо. В общем, все остались довольны. И не надо там придумывать эти ключи, срывать. Можно шестигранник этот, который на роторе, его погнуть. В общем, там усилия большие прикладывать, какие-то трубки, усилители. Вот я смотрел видео. Просто снимаете генератор, это 15-20 минут. Главное, клемму не забудьте скинуть плюсовую. Или точнее, я минусовую сбрасывал. Да неважно, в общем, главное, чтобы снять любую клемму. Вот. И все, на СТО
на СТО. Они пневмогайковертом за 3 секунды открутили мне его, и все, я доволен. Вот такие вот дела. Не надо ничего там сильно давить и ломать, сворачивать. Очень легко открутился. Всем удачи, может быть, кому-то поможет. Для этого, собственно, я снимаю. Королка уже требует внимания, что говорить. Подходят года. Вот. Ладно, всем удачи в эксплуатации.